И всем привет, ребята! С вами снова я, Спайкер. Короче, мы сегодня играем в игру под названием Subway Surf. И погнали! Что-то у меня, того... Ой, я не туда побежала. Музыка что-то не работает. Ну ладно, ничего страшного. Я тут уже обучение прошел, кстати. Так. Я кого-то там обгоняю. Так. Ой-ой-ой. Я, короче, засмотрелся в рекорды и не увидел. Ладно. Сюда прыгаем. Сюда, короче. Ну, я иногда играл, потом удалял эту игру. Играл, удалял. Как дурачок какой-то, не знаю. Вот там это... как там называется это подкова или как-то? Не помню. Я не помню, короче, как эта фигня называется. Так. И последняя буква. Кол. Или кол. Мне дали еще бокс. Опа. Эффекты. И я его проиграл. Так, сколько мы... Косарь, нормально. Так. Так, это типа... Так, тут топ мира. Ничего себе. Раз, два, три, 3 миллиона? Ничего себе. Я вообще еще даже не в топе мира. Окей, я буду, короче, стараться. Так. Так. Я уже, кстати, все бесплатно тут собрал. Ну, там скины, эти, бортики вот эти. Да блин, я что, лошар такой, что ли? Надо вот эту доску вот эту, ну, короче, надо использовать. Опа. Так. Окей. У меня одна штука осталась такая. Так. Сейчас. Так, вот мне еще главное монетки и ключики. Ключики я не хочу тратить, я их, короче, я хочу их потратить на какого-нибудь этого персонажа. Да. Я даже уже знаю, какого. Так, эффектик. Кстати, другой уже дали. Так, еще она подкова. Я не помню, как она называется. Опа, мне ключи, да, идут потом. Так, сюда. Такс. Вообще не понимаю, что происходит. Куча ачивок там, где, короче, выполнил. Так. Так, вот это большой плюсик.
Так, так, так. Так. Сюда. Сюда, сюда. Так, так. Ой-ой-ой. Чуть. Ой, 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 ой. Так, так, так. Скоро уже будет вообще быстро. Ой, ой, ой. Да ёкарный мавай. Я не хочу смотреть рекламу, окей? О, шапочка. Одна. 10к. Прикольно. Так. А чтобы я был в... Так. Вот тут минимум не надо 30 тысяч. Ну, 39 минимум. Так, 3 ключика дадут. Тут уже 5. А есть где больше могут дать? Не знаю. Ладно, погнали. Эх, хочу всех обогнать. Я хочу эти подковы собрать. Но я не помню, как они называются. Может, это не подкова, не знаю. Память дырявая просто. Так, монет. О, там еще одна такая фигня. Так, сюда. Сюда, сюда. Так. Ой, ёшкин кот. Там были монетки. Уже 100. Подкова. Такс. Такс. Опа. Вот эту фигню я люблю. Так, надо аккуратно. Опа, опа, опа. Ну чуть-чуть хотя бы. Есть. Так, так, так. Переска... Блин, я засмотрелся. Кое-куда. Телевизор, короче. Там у меня телевизор, вот, и засмотрелся. Все, больше не буду отвлекаться. Так, так, так. Сюда. Сюда, так. Там... нет. Мне показал там рандомный эффект. Ой, ну ладно, пофиг. Я вообще ненавижу эту фигню, но случайно взял. Ну, даже не случайно. Могу сказать, что специально. Ну, хорошо, что она... это быстро закончилось. Такс. Я вот когда играла раньше, то я вот на этом моменте, вот именно на этом все время как-то это заканчивал игру свою. Ну типа, не выходил из игры после этого. Ну типа я попадался вот этому копу, не знаю. Опа, опа, вот это плюсик большой. Почти 200. Все, 200 монет. Где-нибудь есть подковы еще? Так, это... это еще один этот. Так, так, так. Сюда, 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 сюда. Еще один магнитный. Ничего себе. Так. Там была подкова, но я не знал, как оттуда добраться. И там был какая-то фигня. Опа, вот эта штука помогает. Чуть-чуть. Она замедляет тебя чуть-чуть.
Так. Собираем монетки. Так, эту я фигню не беру, я беру вот эту. Так, подкову взяли. Так. Ой. Так. У меня уже почти 500 монет. Так. Там ачивочка была. Так. Подкова. Ладно, пофиг. Так. Еще одна такая штука. Ну, то есть не такая штука, а магнит. О, вот это вот. Вау. Хорошо, что я его взял. Уже почти 700 монет. Так, ну ладно, давайте. Так. Так, у меня уже 11 тысяч. Рекорд. Так. Какой? Замедление чуть-чуть. Такс. Господи. Ничего не понял. Вот подкоп. Ну, не смог. Почти один косарь уже монет. Уже 18 тысяч рекорд. Вау. 19. Так, давай до 20-очки дойду хотя бы. Так, вот эта вот штука крутая. Все, уже дошел до 20-ки. Так, господи, я ничего не понимаю. Так, ой, господи. Так, возьму эту штуку. Так. Мне как-то везет на магниты. Так. Я думал, туда можно. Ладно, почти 24. Ладно, нормально. Окей, ну на этом я буду заканчивать сейчас. А тут у меня 30. Не знаю. Короче, на этом я буду заканчивать. Мы с вами добили целых 30 тысяч. Я уже вот в этом. Я хочу вот этого вот Пашу догнать вообще. Ой. Это ничего. Короче. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока.